Виноват войне, Россия или Украина? Украина, конечно. В чем виновата Украина? То, что, что она есть. Какой Ленин договор? Не вступление в НАТО. А есть такой договор о том, что Украина не вступает в НАТО. Ну, Минские соглашения. Привет. Рапст. Что? Проще... Рабство, я говорю, про что вот ты говоришь? О чем общаешься, говорю? Да обо всем. Война политическая. В основном. Кто виноват в войне, Россия или Украина? Ну, конечно, Украина. Украина. Какие тут могут быть вопросы? В чем виновата Украина? Ну, нарушение договора. Например, какой договор нарушила Украина? Ну, в смысле, какой? Ну, какой назови? Ты говоришь, нарушение договора. Какого договора? Не как он называется. Нарушение ну, договора. Какой договор? Ну, ну был подписан между нами договор, который нарушил. Какой? У нас договоров подписано целая куча. Про какой ты говоришь? Я знаю, что Украина. Какой не вступление в НАТО. А есть такой договор о том, что Украина не вступает в НАТО? Ну Минские соглашения. В Минских вот. соглашениях прописано, в что в Украина соглашения. не вступает в НАТО? А, а в Минских соглашениях, когда подписывали, в курсе были, Короче, что Украина не вступает в НАТО? На твой вопрос, Вообще нет. Первые, на первые. Вообще... Что? Нет. Ну в смысле нет. Мы ну я не, я понятия не имею про какой ты говоришь договор, который нарушила Украина. Минский Поэтому у меня соглашение. в Минских соглашениях не прописано, что Украина не вступает в НАТО. Хорошо, где это прописано? Нигде. Хорошо, документально Крым. Как-то документально подтвержден, что это территория Украины? Конечно, четырьмя документами. Какими? Ну смотри, э -э решение Верховного Совета РСФСР, э -э решением Верховного Совета СССР, у при указом Президиума Верховного Совета и решением Верховного Совета УССР. Так, дальше. Угу. Четыре документа, я же тебе сказал. А сейчас где Крым? В составе Украины. <клышлен> где? В составе Украины. Ну а почему он не в Украине? Так он в составе Украины. То, что вы его оккупировали, не говорит о том, что он не в составе Украины. А Луга... Луганск. тоже в составе Украины. А Мариуполь. Да я может, всю территорию Украины перечислять, она вся в составе Украины. Ну а что вы отдали-то? Почему? Мы как не отдали, это? она оккупирована. Ты не знаешь? А ну, ты, хочешь сказать... отдали, смысле... ты хочешь сказать? Ты хочешь сказать? Советский а я Союз в 1941 я году отдал территорию Украины, Беларуси, да, отдал? Я Или она была оккупирована? Я, я, может, там по своим этим самым По кому? Этим. Ой, а Ничего, тебе не ну, нравятся том, что параллельные фахлы, примеры? Фахлы всегда не Слушай, ну чего ты, чего ты да. сразу с, это, срываешься на оскорбление? Я с тобой нормально ну, разговариваю. Пахлый это не оскорбление. Ну, да, я называть. Тебе понравится. Нет, у меня Россия. Футбол, не футбол. Смотри, ты всегда был. Это факт, это аргумент. Ты хочешь со мной говорить на эту тему, или мы все-таки с тобой будем разговаривать нормально? Я тебе выключил звук, я тебя не слышу. Мне не интересно слушать от тебя. Ты либо со мной разговариваешь, либо идешь просто. Ну, жизнь вообще довольно проста. Все, включаю ну, тебе согласен. звук. Ну, Все, ты готов просто. к нормальному диалогу? Ну, или давай нет? попробуем. Давай. давай еще раз. Ну. Называй мне, пожалуйста, в чем виновата Украина. Прогноз под америкосов. А это вина, вина в том, чтобы можно было нападать? Мы можем прогибаться, если ты так считаешь, сколько угодно и перед кем угодно. Вас это вообще никак не должно колыхать. Ну, в смысле не колыхать? Вот так Нормально же все было. Ну, все же было нормально. Нормально же все Мы, мы тебе что-то обязаны или Украина чем-то обязана России? Никто Скажи. мне ничего не обязан. Мы на основа... на, на основании а потом... чего вы а потом... решили, а что мы что-то должны, должны делать? И еще не раз. Было, на да. основании чего вы решили на нас напасть? Все твои вот эти интерпретации, которые ты приводишь, просто потому что тебе так интересно? Ну, потому что интересно. нарушение чего? Территорий целостных НАТО вступление в НАТО. Украина не имеет права вступать в НАТО? Ну была договоренность еще как, раз каким документом? Я тебе не скажу, я кто, историк там или я. Политик. А надо быть историком, чтобы говорить про государство. Не надо время. быть историком. У нас есть государство, которое сказало, вот их надо. А вы кто надо... такие для нашего государства? Кто? Вы кто я такие? Я свое государство выбирал. Да мне надо свое государство. Я спрашиваю, кто? А, государство. Так вы кто, кто вы для выбирали? нашего государства? У вас Ты меня. Клоун. Слушай, э, я тебя предупреждал в прошлый раз. Дорогу за русским военным кораблем найдешь идешь. Какой смысл от этого разговора? Рабство. Как дела? М -м -м, война идет плохо. А слушай, ты блогер? Не, мама запрещает. Мама запрещает, слушай, а мы что за политику поговорим? Давай, так, давай. ты не можешь переключать. Давай, давай Просто давай. ты блогер. А ты на скажи название канала, чтобы я просто потом знал. Маминкин, сыночек. Маминкин, сыночек, хорошо. А что у тебя за Дигинут написано тогда? Мне нравится. Войнот. Войнот? Что, белый not? why not где, а, здесь, просто... где здесь белый вообще? Ну no white, white это белый. Я говорю вай, а не white. Вай, а что такое вай? Окей, okay. погуглишь потом после этого. Не, ну ты же должен знать, ну, ну я-то знаю. Ты я знать, что, что такое вай? Ну, а, мы не вой... говорим сейчас за мою надпись у меня за спиной. Мы говорим сейчас за тему войны и политики. мы не, мы нет, за тему нет, войны и политики так, решили, а не нет, за меня поговорить. Мне неинтересно про, про меня. Знать, как ты вай переводится на украинский язык. не на русский, на украинский. Но чому? на русский я сам переводил. Давай, чему? О чем можем поговорить? Чему? Чему? Да, я переводится чему? Можем поразмовлять на украинской мове. Я, я Добро, давай так. украинскую мову, ну. без пытаний. Кто вы на войне, Россия или Украина? А, в какой? В... Между Россией и Украиной. А, ну, в каком роде? В 2014 В 2014-м начало. Это не. Ну, это не. Да, это на самом деле война. На самом деле была. Но я думаю, тут не Украина, не Россия виновата, тут немножко другие силы а виноваты. Кто, кто вы? То хто винен, Ну, так ну я думаю, западна часть, которая кримів України. А да, чого та, ти та так быстро з українською перемогою на спаду, спаду в сій страні, чого ти Распаду так быстро перепнувся? На... Що минуват а... майдан? Като ну, За... За... не, Зачекає на, на брасу. Ні, на Ну, не, ми не набрасуй. набрасуй ми, ж діолог... ми ж з тобою йдемо по черзі. Навіщо ти набрасуєш нову тему і нову тему? Якщо ти сказав захід, ми думаємо. Якщо ти сказав захід, то будемо спілкуватися про захід. Якщо майдан, тоді майдан? ты обери что то одно, на хорошо, я сказал, говорю, западная часть мира, которая была накручена на Украину, после чего произошло... Приведи мне, пожалуйста, ласка, доказы своих слов. Доказы, хорошо. А, я так. в 2014 началось. Я в 2014 году я закончил Харьковский национальный университет радиоэлектроники. Mm -hmm. Вот, и я прекрасно помню, что происходило в стране. Что трабовали? происходили, когда тетушки или как там, мало ли, когда их пригнали в Харьков, я помню, вот, там автобусы пригнали, когда они... Мне неинтересна твоя говорят. история. Это я попросил... Я yes, запросив докази того, що винна вівинна oh, oh, в тому oh, за oh, докази. Докази, я якщо розказу, ти будеш докази. просто на, на, накидувати, то мені це не цікаво. Ну взагалі не цікаво. Якщо Хорошо, ми з тобою дивись, ладно, якщо ми з тобою спілкуємося, я буду з Так, Диви, я тобі, так, буде, тобі так, вимикаю так, звуки, так, і звуки ми з тобою е, вирішуємо, як ми спілкуємося. Ти мене не перебуваєш кожного разу. Я тебе зараз сидів і уважно слухав до того моменту, поки, поки ти не почав накидувати якусь тезу, яка не відноситься до суті, до суті нашої розмови. Або ми з тобою спілкуємося по черзі, розбирає кожний е твій тезис. Або я не буду з тобою спілкуватися, тому що мені не цікаво просто слухати тебе. Я тебе не чую. Я вимкнув тобі звук. Я не чую тебе, не чую. Зараз я тебе не чую. От бачиш, ти мене зараз не чуєш, тому що ти мене перебуваєш. Я вимкнув тобі звук. Я тебе не чую. Я тобі пояснюю, як ми будемо спілкуватися. Або ми спілкуємося так, або ми не спілкуємося взагалі. Все. Вмикаю звук, теза, зв'язка, аргумент. Все. Мене не цікавить далі твої історії про те, як ти де навчався. Діалог. Слухаю. Давай, задавай вопрос, я тебе буду отвечать. <кхух> потом я задам, ти потом мені сказав про те, що винна, не... безпосередньо а, Захід. Скажи мені, будь ласка, яким чином і де мені прочитати про те, що ти хочеш сказати. Заснабження, yeah. фінансової, фінансової помощи. Как їх у вас називали? Таких є ценю. Это выпустили которого. не помню. Кто, кто сна, э, давал хов на Да, то, а когда? Нет, так я просто там по Киеву ездил. Где прочитать? Где прочитать мне про это? Министр, вот, да, я расскажу. Да. где вот, мне прочитать про это? Про Сразу скажи, где прочитать. Кто сказал про это? Дай, пожалуйста, я договорю. Не перебивай меня. Если ты мне, будешь ты мне скажи, где я, я буду открывать в параллель. Что? Ты мне скажи, скажи мне про с цим ознайомитись, я буду параллельно так, розповідати. Ну ты вообще умный человек, если ты умный человек, смотри, диалог строится так. Ты задаешь вопрос, я тебе на него отвечаю. Дальше ты ищешь аргументы. Там, про... Я, я, про... я шукаю. Взагалі, це ти повинен це шукати, якщо ти мені щось доказуєш. Якщо ти О, не знаєш, повинен, як ми це працює. Подожди, ми зараз говоримо про Україну. Ну, існо. Папець, ти може ти, в першу чергу ці моменти, Ні. і доказати. Докази, докази повинен я надавати так, тобі, докази той, хто розказує. доказує. Зараз. Ще раз. Про що спілкуватись. Что? Проще спилкуетесь. Я не понимаю, о чем вы говорите. Чем общайтесь? Разно всякому. Война-политика. Без проблем. Кто виноват в войне? Россия или Украина? Украина, конечно. В чем виновата Украина? То, что она есть. Это не аргументация. Ну почему? Аргументация? То, что ее придумали, для этого она. Кто ее придумал? И виновата. Астровенгерский венгерский штаб. А где мне об этом прочитать? Ну, наберете. Кто придумал украинцев, наберете и посмотрите. Ну, мне ж не интересны ваши пропагандистские всякие. Ну, вот, слушайте, а мне это вообще ваши не интересно. Ну, так вы, я вам задал вопрос. я вам ответил. Это, это, какой-то сюр, я тогда могу сказать, что виноваты. Ну, это без проблем. Смотрите, это виноваты момент. украинцы, потому что они создали россияна Надо ну, было. Потому их, что ну, украинцев нет, Это политический ну, давай проект. Тебе, Вас придумали. Давай тебе выключим микрофон, и я тебе расскажу. Виноваты украинцы, потому что создали россиян, а их надо больно, много и часто. А к сожалению, получилось так, что вы распоясались. Ну, убежал, обиделся. Рэпс. Приветствую. Прощай, спилкуйтесь. Ну, собеседник зависит. Вопросы задаю детские. Ну, это, и не политика. Ну, я не политикан. Был бы я и политикан, а меня тут не было. Бредятельно рассказывать не хочу. Я про войну спелкуюсь с також. Ну, смотрите, их было много. А последние я ничего не знаю, не военный ничего. Между Россией и Украиной, которая, да. Ну, я же вам сказал, что я не военный, не соображаю в этих делах. А ви громадянин Російської Федерації? Да. Якщо ви громадянин Російської Федерації, то ви повинні знати, що трапиться в вашій державі чи ні. Ну, знаєте. Багато, знаю, знаю. Багато, не багато, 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 багато. Як ви вважаєте, на підставі, чого російська армія вторглась на територію України? Мене ніхто не спрашивал, я не знаю. Ну, так ви не вивчали Конституцію Російської Федерації? Ага. Якщо ви не в курсі, то ваш президент виконує суверенну волю народу. Звісно. Ну так. Да, да, всі да ми прикриваємося простими людьми, так? Та, бувши, ми, чекала, ми, ну так, я ж, я ж і бачу, як а, а, де, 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 депутати а? разом а, скажіть, з президентом, Не перебивай мене. Я, я так і бачу, як президент ваш разом з депутатами з автоматом вбивають мірне населення України. Не прості люди вбивають на території України. Ти перед тим, як це казати, думай, що ти несеш. Ви ви на вопрос можете відповідати? Расскажите мне про такую область Франции, как Саксония. Я француз, я француз. француз. Ну, ви я діжемо... с кош на француза. я вам тут кажу, сільвупле, або що. От я, ви коли з французом будете спілкуватися, ви йому задаєте це питання. А навіщо ви мене спит... питаєте про те, що да, там а... знаходиться в той державі, котра на мене не буде нападала? Буде, буде мені, мене цікавить країна, котра на мене напала, а не французи. Вони мені взагалі не цікаві. Ну, Нехай їдять свої круасани. Все добре. В них все добре. Вони вони добрі люди. Вони не не нападають на державу зараз воєнне преступлення. Вісорокодавність я задав вам лідера в та Германія. Напала ви мені да надасте відповідь чи ні? А ви на мій питання відповідаєте. Так ви, ви мені задаєте його після... Ви спочатку відповідаєте на моє запитання, а потім так, я дам вийшло. я не знаю відповідь на питання. А, вопрос. ти не знаю. Ну, ну давай відповідь. я тобі також відповідь. А я, а, я раз, а я не знаю. А я не знаю відповідь на твоє запитання. Пойде тобі таки, така відповідь. Подобається така, така ну, розмова? Пишу. Пішов... А на сьогодні все. С вас лайк. підписка і не забувайте ділитися цим відео. Слава Украине, слава нашим героям!